Здравствуйте, все подписчики и гости канала. Сегодня будем снимать видео про ходовку Opel Astra J. Блять, неведомые стуки идут по ходовке, по мелким кочкам. Предисловие скажу такое. Ходовку полностью всю разбирали, смотрели. Сначала побывали в множество автосервисов, никто не может найти, что стучит. Поменяли стойки, поменяли опорные подшипники, влупили кучу денег в это, не помогло. Ставили опорные подшипники, ацетелка оригинальные. Так как бы оригинальные джемовские подшипники. В общем, стуки не ушли. Не знаю, что. Короче, мы от незнания уже заехали в гараж к себе, полностью раскидали всю ходовку. Вчера это было на машине напарника, сегодня будет на моей. Но сегодня мы уже вчера нашли, что это такое, почему стучит, причину в общем выяснили и ему уже сделали. Сейчас будем делать мне. В общем, стуки такие, картошка в ведре называются такие стуки. При езде по мелким кочкам, особенно при холодной погоде или же, короче, когда вы только садитесь в машину, только начинаете ехать, бу-бу-бу-бу-бу спереди делает. Сняли стабилизатор, все в порядке с ним. Для того, чтобы его проверить, мы полностью сняли все стоечки стабилизатора с обеих сторон и поехали без них. То бишь он уже отвязанный был. Не помогло. Блин, на той машине вам скажу, что мы делали. Подозревали, что это сайлентблоки. Сняли один сайлентблок, как подорванный или порепанный посильнее, чем другой. Поменяли их местами, задние сайлентблоки. Не помогло. Блин, что мы там только меняли стойки местами. Ой, не местами, а у меня есть стойки. Ну, я-то себе менял. А оказывается, они хорошие стойки. Вот так вот. Стойки снял, он идеальные стойки. Вдавливаешь, отпускаешь, вылазит без всяких подклиниваний, без всего-то. Вот меняли стойки на той машине, это вам говорю, не на этой. Меняли стойки, меняли опорные подшипники, снимали, разбирали. Одни говорят шаровые, другие говорят стойки. Поменяли стойки, не помогло. Другой говорит, это у вас опорные подшипники, меняем опорные подшипники, не помогает. Третьи говорят шарики, снимаю. Короче, уже забодали все менять, просто разобрали всю ходовку и полностью каждый шарнир пошатали. Все ништяк, ничего не стучит, ничего не должно стучать. Собираем обратно, стучит. Вот сейчас я приехал с напарником, забираю его сейчас поедем курочить мою машину. Вы, наверное, удивитесь, когда увидите, что это такое. Такое маленькое предисловие. Наверное, вы удивитесь, когда увидите, что нужно сделать. И это не смешно вовсе, я не мог поверить в это, что можно действительно вот так вот из-за какой-то резиночки, которая реально заводом-изготовителем предусмотрена, может быть вот такое. Ну все, ладно, будем показывать дальше. Сейчас, если появится где-то звук, стук, машина уже прогретая, на ней уже проехал довольно-таки много, мне сейчас ничего не стучит. Ну как, стучит, но вы не услышите на камеру. Это происходит в основном, когда вы только садитесь и только покатилась машина, неважно, вообще неважно, кочки большие, маленькие, даже щебенка засыпана, вы только покатились, все, та-та-та-та, все, та-та-та-та делает машина. Сейчас будем показывать, в гараж приедем, что это такое. Ну все, до встречи в гараже. Ну вот, приехали в гараж, вот так вот машинка стоит, короче. Сейчас покажу, что надо. Короче, снимаем стойки. Снимаем стоечки. Кручиваем вот эти вот здесь вот болтики. Откручиваем гаечки. Снимаем стойку. Но мы это все делаем быстро, потому что у нас есть гайковерт. Будем показывать сейчас чуть дальше. Что будем делать. Опор пошел.
Теперь берем вот такую вот игрушку. Снимаем, не? Такую вот игрушку. Сейчас. Берем вот такую вот опору. И смотрим дальше. Отверточку. Снимаем вот эту шайбу упорную. Оп. Вот эти вот демпферные упоры, их надо отрезать. И вот эти тоже. Ну, отрезать надо их ладешечкой слить, а то они скользкие сильно. Вот это не скользкие, плохо режутся. Вытрем сейчас. И срезаем их от самой никуда, короче. Ножичком сапожным. Демпферные резинки эти чеканим. Короче, вот так вот смазали опорный подшипник внутри, снаружи. Срезали демпферные резинки. Сейчас покажу, какие они, короче. Ну, выглядят они вот так. Вот эти резиночки мы посрезали. С этой стороны тоже. Вот они дают стук. Все собираем обратно. И все готово. Стука нет. Они крышкой. Ну все, собрали все обратно, в обратном порядке, все закрутили. С этой стороны тоже. Все ништяк.